Вкусно во всем. Это самое распространенное блюдо в Австралии. Его подают в большинстве кафешек этой страны и готовят как повседневное блюдо на большинстве кухонь. Это бесспорно. Спорно лишь, с какой стороны класть картошку или чипсы – сбоку или снизу. Споры на сей счет не утихают в Австралии по сей день. Куриные отбивные с соусом под сырной корочкой. А мы не будем вдаваться в эти подробности. Курица грудка может быть бедрышко, но без костей. Трифели грудки у меня. Необходимо разрезать пласты до толщины около сантиметра и слегка отбить. В идеале тупой стороной молоточка. Если отобьете сильно, нежное мясо грудки станет сухим и потеряет вкус. Отбиваем лишь для выравнивания толщины пластов легкого размягчения. Далее панировка. Мука, смешанная с щепоткой соли, где-то полстакана. Яйца пару штук. Приготовим льезону но с тремя-четырьмя зубчиками чеснока, которые выдавим в визу. Смешайте до однородности, можно добавить с пару ложек воды для упрощения взбивания. А можно заменить свежий чеснок порошковым. И панировочные сухари. В идеале это панка, но можно и простые, стакан. Их необходимо смешать с натертым сыром пармезан около половины стакана. Чекин парми или парма, так звучит блюдо в Австралии. Пармезана будет много. Компоненты готовы. Теперь окунаем каждый кусочек в муку с солью, стряхиваем, окунаем в лизон, чтобы он весь окутал кусочек. Из муки и яиц создается подобие клея. И на него приклеиваем панировку. Можно даже немного удавить ее мясо пальцами. Откладываем и так панируем другие кусочки. Подготовленное мясо желательно поместить в холодильник минут на 20 чтобы панировка вклеилась и точно не отпала в прижарке. Некоторые жарят сразу, а можно заморозить до желаемого времени, переложив пласты пергаментом. А пока все склеивается, приготовим соус, нагреем масло растительное, одну большую луковицу, нарежем ее мелкими кубиками и на огне ниже среднего протушим минуты 3 до мягкости. Затем добавим чеснок, зубчика 3-4, его тоже нарежем мелкими кубиками. Душим до появления запаха чеснока секунд 30. Я добавляю вино сухое миллилитров 100, это не обязательная добавка. Вы можете пропустить этот ингредиент, но мне нравится винный привкус в блюдах. Вино необходимо выпарить где-то наполовину. Далее томатное пюре, около полулитра. Я заклинаю от использования тут томатной пасты, вот вообще будет не то. Лучшие измельченные помидоры, выпаренный томатный сок или паста пассата. Рецепт есть на нашем канале. Весь год со свежими летними помидорами. Добавляем соль, сахар, его по желанию, черный молотый перец и итальянские сушеные травы. У меня смесь, как правило, это базилик, петрушка, орегано, чарли. Перемешиваем и дадим протушиться на небольшом огне минут 10 без крышки. В конце, когда соус загустел, попробуйте и досолить, и доперчите, или подсластите по вкусу. Соус будет определять вкус блюда. Заодно в это время поставьте духовку прогреваться до 200 градусов. И тут подошло время пожарить отбивные. На сковороде с небольшим слоем разогретого масла поджарим панированные кусочки, которые мы достали из холодильника. Минуты по две с каждой стороны на огне выше среднего. Задача лишь создать корочку, до готовности доведем в духовке. Корочка есть снимаем. И так все кусочки. Масла если необходимо добавляйте, но его не должно быть много. После обжарки выкладываем отбивные на противень, смазанные маслом. Сверху пласты мяса покрываем соусом, так чтобы вся плоскость была им покрыта. Вместо домашнего соуса можно использовать соус для пиццы или похожий по составу соус, а иногда, не утруждая себя, австралийцы могут и кетчупом полить и последний слой сыр. Это пластинки моцареллы, грамм 400 ушло и полстакана сыра пармезан. Этот рецепт почти полностью идентичен знаменитым итальянским пармезану де Рецепт есть на нашем канале, только у итальянцев это баклажаны, а тут курица. И кстати, это блюдо родом не из Италии, там так не готовят курицу, и не из Австралии, где оно наиболее популярно, а из Америки, откуда оно попало в Австралию и стало хитом. Отправляем в духовку при 200 градусах на 15-20 минут, пока сыр не расплавится и не покроется курочкой. Моцарелла прекрасно плавится, а пармезан в союзе с ней создаст красоту. Вот такой аппетитный вид имеет чекин пармезан. Подают, как правило, с картофелем фри или картофельными чипсами и овощным салатом. Для американцев традиционная подача с макаронами. Но тут австралийцы будут возражать. Картофель обязательно. Это эффективное и простое в приготовлении популярнейшее на целом континенте блюдо. Готовьте и получайте эстетическое удовольствие. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!